Для шипенья хороша в алфавите буква Ш. Буква Ш в словах таких: школа, шарик, шарф и штрих. Букву Ш я написала, три шеста и снизу шпала. Хвостик ты приделай, Ша, и получишь букву Ща. Теперь подумай не спеша, в каких словах есть буква Ща? Щука, щетка и щенок, щебень, щепка и щиток. Ша и Ща шипящие, иногда шуршащие, часто шелестящие, изредка шкворчащие.